Приветствую вас, дамы и господа. С вами Дон Стрэнджер, и это прохождение Sekiro Shadow Die Twice. Так сказать, вслепую, я в эту игру не играл, так что, кроме как видел ролики, знаю некоторых боссов, а так в основном прохождение будет вслепую. И запускаю ее в первый раз, так что не знаю, как меня будет сейчас слышно. Так что придется сейчас сначала быстренько настроить. Так, окей, вопросы какие-то. А по настройкам нету ничего. Окей. Играю, если что, на PlayStation 4 Slim. Ну что ж, раз здесь настроек нету, погнали. Что по языку, кстати? Голос японский по умолчанию, но можно английский поставить. Пусть будет японский. Вроде как Япония и все дела. Скорее всего. Ладно, погнали, новая игра. Ага, новая игра. Что тут у нас? Скорость камеры. Сброс камеры. Пусть будет по стандарту. Скорость еще определимся. Кровь, субтитры. Автоматически скрывать интерфейс. Настройки яркости. Ага, вот, можно здесь звук. Мне кажется, музыку можно вот сделать вот так. Во. Может быть, даже вот так. Настройки прям стоят, как у Dark Souls всяких. Ладно. Надеюсь, так будет нормально меня слышно. Так. Если что, еще посмотрим, как по роликам. Погнали. На закате периода Сенгоку Япония была охвачена нескончаемой войной. Пламя сражений все бушевало. Оно добралось и в горы, и земли Асина. А война окончена? Да, ролик все-таки громче, чем я говорю. Ладно. Военачальник Тамуры больше нет. Лады. Мастер меча Исин Асина устроил кровавый переворот и захватил власть. Ого, коса. О, а это персонаж, походу, за кого мы будем играть. Фига себе острая катана. В чем дело, бродяга? Тебе уже нечего терять? Вот только посмотрите. Впечатляюще. Пойдешь со мной, голодный волк. Странно там. Ладно. В тот день молодого волка забрали с поля боя. Он упражнялся без устали, действительно стал отличным шиноби. Слушай меня, волк, никогда не забывай кодекс шиноби. Я твой отец, и потому мое слово закон, сразу за ним следует слово твоего господина. С этого момента твой господин он. Защищай его, не щадя своей жизни. Если он попадет в плен, освободи любой ценой. Ты ведь понял меня, не так ли, волк?
Прошло 20 с лишним лет с той поры, как Исин захватил власть, а клан Асины находился на грани распада. А шиноби по имени Волк потерял все. И того, кто его усыновил, и мальчика, которого поклялся защищать. Шиноби Йоу. Да. Откройте-ка глаза. Ради своего господина. Вот так, значит, да? Он тут спал, что ли? Чем он тут занимался? Ладно. Так, ну что ж. Опа, хпшек нету, окей. Хп в левом углу. Взять предмет. Так, письмо с орнаментом. Письмо, брошенное в колодец. Волк, служащий Куро. Твоя судьба ждет тебя в лунной башне. Выберись из колодца и найди башню, залитую лунным светом. Туда можно пробраться даже без оружия. Передвигайся неслышно, будь начеку. Окей. Так, вот скорость камеры вправо-лево что-то мне не нравится. Это вот стандартная скорость? Да, ну... Ладно. Так, ну что ж, можно прыгать. А как приседать? Ага. Приседать на L3. Окей. Ну тут и приседать не надо. Так, что я знаю про игру? То, что главперс может плавать. И вроде как... О, рыбкой. Вроде как вот тут есть что-то. А может ли он отталкиваться от стены? Что-то подобное у него есть. Но я не знаю, как цепляться. Может быть, нужно держать какую-то кнопку? Он как будто бьет ногой. О! Это что-то было похоже на зацеп. Нет? Это я вот квадрат жму? Ладно. Походу тут нельзя сейчас ничего сделать. Просто либо я не умею. Так, а можно ли плыть быстрее? Опа. Держу квадрат. И что? Это что? Вот он что-то хватается, походу. То есть, возможно... А зачем мне держать квадрат? Ладно. Может быть, со скоростью я еще разберусь. Так, меню. Меню снаряжения, быстрый доступ к предметам. Одновременно в меню можно выбрать 5 предметов для быстрого доступа. Много разбираться. Так, список предметов, которые у вас есть, приведен в меню инвентаря. Приведен в категории R2, L2. Это понятно. Письмо. Идол возвращения. Карманная статуэтка Будды, вырезанная из дерева, может использоваться многократно. Волк хранит ее с тех самых пор, как его спас отец. Углы статуэтки стерлись от времени. Это Будда нужен, чтобы возвращаться домой. Он вернет владельца к последнему посещенному им идолу. Резчика или разрушенный храм. Так, короче, понятно. Это косточка, как в Dark Souls. Только бесконечная, получается, косточка. Ну, как письмо. Не письмо, а перо в Dark Souls 2.
Так, вот настройки. Настройки камеры. Что если я сделаю... инверсия. Скорость. Немножечко увеличу на 7. Сетевые настройки. Странно. Сетевой режим, автономный режим. А что тут сетевой режим есть-то? Я об этом не знал особо. Ладно. Звук. Звук. Ну, пока звук в игре нормально. Это в роликах он громче, чем нужно. Так что, ладно, посмотрим. Меню ведения недоступно. Окей. Так, вроде бы скорость камеры увеличил. Или нет? Вроде бы увеличил. Да, 7. А здесь особо разницы нету. Окей. Меня здесь обучают вот так вот. Прыжок. Как цепляться. Прыжок. Так, ну вот здесь он от стены отпрыгивает. Почему там так не делает? Так, дай угадаю. Бежать на нолик? Нет? На L1? На L2? Как бежать? Почему он не бегает? Так, ну-ка оттолкнись от стены. Ну вот вроде бы он отталкивается, но как-то не очень. Я хочу туда попасть сразу. Это не выйдет тут так. Это единственное, что я знаю, что там как бы я еще буду. Вон там что-то светится. Ладно. Очень странно, как бегать. Я не понимаю. Так, ну, инвентарь. Стрелочками, окей. То есть есть такие зеленые стенки, от которых можно отталкиваться. Можно сделать так. Резервуар осина. Так можно сразу пойти в ту сторону. Угу, окей. Так, а мог ли я зацепиться? Что за... Почему я квадрат жму, он просто рукой что-то делает? Вот от этих стен он не отпрыгивает. От этих отталкивается. Как это работает? От этих? И от этих отталкивается. Так, я, получается, сейчас снизу. Я был там. Похоже, на квадрат будет крюк-кошка. Я так это понимаю. Ладно. Он такое ощущение, что немножко в приседе передвигается. Окей. Огромный храм. Так, что у нас тут? Точнее, замок? Так, прижаться к стене, все на квадрат. Окей. Тут можно вообще вроде бы не прижиматься, а просто перепрыгнуть. Так, скрытность, присев и прячась в кустах или передвигаясь под полом, можно не попасться на глаза. Окей, сейчас у вас нет меча, избегайте врагов, используя скрытность. И направляйтесь к лунной башне, если вас вот-вот заметят, над головой врага появится предупреждающий значок. Окей. Присядь. Ага, вот, типа меня кто-то сейчас видит. Так, передвижение под полом. Присев, волк может забираться в узкие пространства, например, под пол. Окей. Так. Ладно, пошли. Волк. Опа, можно подслушать. Луна сегодня особенно ярко освещает лунную башню. Божественный наследник, наверное, опять читает при лунном свете. Да, пожалуй. И все же... Заточить в плену ребенка? Мне его жалко. Согласен. Но, думаю, у господина Ганитиро свои резоны. Окей. Так, идем дальше. Почему меня не обучили приседать, так сказать, на L3? Или я не заметил? Красивая башня, красивая луна. Окей.
Что? Дверь в лунную башню. Ты проверил, что она заперта? Она, конечно, заперта, но ты дыру в стене так никто не заделал. Дыру? Не переживай. Она на самом краю утеса. Через нее никто не пройдет. Ага, окей. Никто не пройдет, кроме нас. Угу, окей. Карабкаться. Все-таки квадрат это цепляться за какие-то уступы. Так, карабкаться, спрыгнуть. Можно на крестик. Залезть наверх. Тоже квадрат написано. Что там внизу? Типа, если я не перепрыгну? А можно как-то ускориться? Ого, он прыгает. Так, прыгнуть. Потом квадрат ухватиться за край. То есть сам он автоматически не хватается. Это хорошо. Ну и квадрат держать не нужно. Окей. Так, можно здесь нажать квадрат. Я так понимаю, да. И он поднимается, не отпускает руки. Ну, погнали. Так, походу мне сюда. Ну, интуитивнее все-таки нажимать на крестик. И сразу заставка. Я рад, что ты пришел. Как давно мы не виделись, волк. Я пришел освободить вас, господин. Ну тогда. Подними голову. Кусабимару, твой меч. Кусабимару. Мой шиноби. В соответствии с клятвой господинов и слуги. Ты посвятишь свою жизнь служению мне. Я повинуюсь. Окей. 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 И что дальше? Кусабимару. Так, и приз получен. Почитаемый клинок. Ладно, понятно. Так, меч, дарованный вам Куро, это реликвия Хирата в ветви рода Асина. Меч считался потерянным, но теперь оказался во владении волка. Имя меча Кусабимару напоминает владельцу долг шиноби убивать, но даже он не должен забывать о милосердии. Девиз, воплощенный в самом его клинке. Окей. Так... Так, тут можно болтать. У меня теперь есть клинок. Тут можно все разрушать. Свет какой-то странный. Так, и о чем можно с ним поговорить? Верный волк. Я вижу, ты ранен. У меня кое-что есть. Это может пригодиться. Окей. Это особая фляга с лекарством. Лечи им свои раны. Фляга с лекарством, сделанная из высушенной тыквы. Фляга с лекарством, восстанавливающий запас жизни. При отдыхе уровень лекарства во фляге восстанавливается. Сделанная учеником знаменитого лекаря Догена. Непонятно, как именно во фляге восстанавливается уровень лекарства. Возможно, все дело в семенах. Короче, эстус, который восстанавливается автоматически у костров. Здесь, наверное, у идолов. Так, слушай, а потом после... Ты был сильно ранен? После чего? Ты что, не помнишь ту ночь? Нет. Нет, поговорим об этом потом. Сейчас нам надо выбраться из замка. Как скажете. Под мостом через ров есть тайный проход. Он выведет нас из замка. Господин Иссин мне как-то о нем рассказывал.
Я прошу тебя найти этот тайный проход. Как только ты его найдешь, подай мне сигнал тростниковым свистком. Как раньше, помнишь? Как только услышу свисток, прибегу к тебе. Окей. Так, что? Быстрый доступ к предметам. Окей, в игре можно переключаться между разными предметами в быстром доступе. Использовать предмет... Окей, крестовиной вверх. Во-первых, нужно, походу, поставить. Так, инвентарь. Это общее снаряжение. Предметы быстрого доступа. И, походу, вот так. Угу. Что тут еще есть? Невидимая помощь какая-то. Жизни 10, сила атаки 1. Так, а можно как-то? Можно удалить. Помощь никакого. Остальное все заблокировано. Инвентарь. А можно из инвентаря выпить? Фляга с лекарством использовать? Угу. То есть можно прямо из инвентаря. И игра ставится на паузу, когда я вхожу в инвентарь, да? Наверное. Но можно использовать так. И все, пусто. О, а можно ли забраться сюда? Немножко побуяним. Ладно. Так, что у нас тут? Взять предмет. Так, дрожжи. Лечебное дрожжи постепенно восстанавливает жизнь. Тайное лекарство, секрет которого передавался из поколения в поколение, говорят. Оно применялось в битвах с незапамятных времен и дало воинам Асина их знаменитую стойкость. Коробка с этим дрожжи служит также и боевым амулетом. Дрожжи. Окей, тоже можно поставить сюда. Лечебное дрожжи. Можно 3 таких таскать с собой. Переключать, и я могу воспользоваться. Да, и оно восстанавливает здоровье. Некий аналог, по ходу, восстановления ХП травами или осколками душ. Окей, восстанавливает здоровье не так уж много. Так, это... Опа, могу открыть. Вот так вот в лоб. А зачем? Меня не научили даже бить. Окей, прикольно. Этот закрыт с этой стороны. Ага, вот. Концентрация и смертельные удары. Цель шиноби в бою — разрушить концентрацию врага. Это можно сделать, в том числе атакуя его. Лишившись концентрации, враг становится уязвимым для смертельного удара. R1 атака. R1, лишив врага концентрации, выполнит смертельный удар. А могу ли я... Эй, стой. Так, выключить захват цели. Ага. Окей. Так, если что, я к нему могу подобраться, я так понимаю, незаметно. Насколько он меня видит? Они там вдвоем идут сюда. Ага, есть концентрация видимости все-таки. Так, давай разворачивайся в ту сторону. Прижаться можно, прикольно. Прицел. Вроде бы норм работает. Так, и я могу тупо сделать вот так. Вау. Так, тихо. Этот меня заметил. Насколько он меня заметит? Ладно. Так, интересная скорость атаки катаны, конечно. Ага. Что-то мне никто не показывает. Ладно. Надо просто привыкнуть к скорости атаки катан. У меня нету стамины, я могу постоянно фигачить этой катаной. А я могу на треугольник там взять в 2 руки? Нет. На нолик. О, на нолик рывок просто вперед. По умолчанию в DS на нолик ты нажимаешь, ты рывок делаешь назад. Ага, и все, мне наконец-таки дают бег. И ты изначально ускоряешься и тогда бежишь. Ха-ха, клево. Так, ну, куда мне надо пробраться?
Блин, я все никак не привыкну, что нужно на L3 приседать. Так, отражение атак. Иногда одних лишь атак недостаточно, чтобы разрушить концентрацию врага. Отражая атаки противника, вы также нарушаете его концентрацию. Опытный шиноби будет сочетать защиту и нападение, чтобы быстро победить. L1 во время вражеской атаки отразить атаку. Окей, то есть обучение парирования. Ого, у него меч. Так, это L1. Ок. На R2 ничего. И с врагов, соответственно. А это зачем? Можно ногой бить? А могу ли я как-то... Да, могу в воздухе. Прикольно. Опа, вот это я забрался. Клево. Вот это клево. Да, серьезно. Можно ходить по... Можно свеситься с края, прикольно. Так, захват цели. И все время держать врага перед собой. Вам будет куда проще атаковать его. Окей, я уже научился захватывать цели. Так, что будет, если я сделаю вот так? А теперь? А теперь как? Можно тайно вот так вот пройти. И никто не заметит. Проползти. Мне вообще нужно ли их убивать? По-моему, нет. Мне нужно там до поля битвы добраться. Это да. Так, попробуем скрытно. Че мы... присядь. Че мы не шиноби, что ли? Опа, меня заметил. Идет проверять. Интересно, у них видимость. Так, а могу ли я какой-то скрытый удар сделать сверху? Ну реально. Сверху. Ладно, давайте тогда просто вот так спрыгнем и сделаем удар в спину. Ого. Меня командир заметил? Вау. Так, контратака. Командир Синегория Маути. Блин, капец. Ну и имена. Так, отразив атаку противника, можно сразу же контратаковать. Так я ж в предыдущий раз так и сделал. После... Понятно. Так, меня увидел командующий. Давай иди сюда, командир. Зачем мне его убивать? Не открывается с этой стороны. Командир. Так, потомок пепла. Можно бросать во врагов, чтобы отвлечь его. Во врага? Так, пригоршня пепла. Зимы в Асина очень снежные, и потому в очагах скапливается много пепла. Что ж так музыка громко орет? Просто жуть. Так, звук. Все-таки на 5. Голос на 6. Можно так оставить. Зачем мне с ним сражаться? Командир. Серьезно. Так, здесь так. И просто пройду. Что он мне сделает? Ничего. Все. Он успокоился. Блин, приседать на... Прыжок по стене. Куда я иду? О, тут можно подслушать. Он что, сюда идет? Командир. Опа, это еще кто? Кто там под мостом? Так, а ты что такое? Фига. Так, я надеюсь, не упаду? Жесть. Какой-то страшный карлик. С врагов ничего не падает. Так, иду куда-то. Не знаю куда. Под эпичную музыку. Так, тут можно пойти налево. У меня всегда будет вот эта подсказка, типа, ухватиться с краю. Здесь можно пойти направо.
Спуститься. Там какая-то веревка. И куда? Какое-то дерево. Не видно, непонятно. Там вообще спуск куда-то прям вниз, вниз, вниз. Походу вон туда куда-то. Так, а вот это место явно так просто не забраться. Угу. То есть я как-то интересно пришел. Мне эта виньетка по краям экрана не очень нравится мне. Так, просто спрыгнуть? А высота? Как насчет высоты? Ладно. Насколько тут опасно спускаться с огромных высот? Вот этого я пока не знаю. Так, если бы я пошел туда... Да, вон там был бы спуск. Я попал бы в самый низ по ступенькам. Жаль, нет никакого монокля, бинокля. Пока что, наверное, нету. В Bloodborne-то есть. В Dark Souls есть. Здесь, возможно, тоже будет. Но зато я нашел лут. Дрожжи, отлично. Так, и оно автоматически в инвентаре. Окей, просто 0 было. Обязательно тут именно так делать? Тихо, тихо, тихо. Наверх мне не надо. Интересно, я смогу ли вот так сделать? То есть я бы сюда так или иначе бы забрался бы. Так, а если я сделаю вот так? Ага, вот сюда уже бы я не забрался. Окей. То есть мне пришлось бы делать огромный крюк. Изначально. Так, а вот это, походу... Вот это вот. Похоже на сохранение? Нет? Вроде бы идол. О, тут если R1 держать, у тебя заряженный тычок есть. Класс. На R2 ничего, на L2 тоже. Может быть, в будущем будет. С защитой можно ходить. Окей. Так, внизу кто-то квакает. О, серьезно. Блин, где всякие сурикены да кунаи? О, да там врагов. По сути, мне сейчас, походу, смысла их убивать нету. Потому что у меня них опыта нету никакого. Нечего прокачивать, походу. С врагов тоже ничего не падает. То есть тут огромная обучающая локация. Так, похоже, что это и есть путь из замка. Вызвать Куро? Да. Окей, добрались. Огромная обучающая локация, как и сказал. А он добрался сюда без проблем такой, через всех командиров, да? Угу. Ну, через всех, через одного. Плюс там еще вроде двое были. Волк, ты нашел выход. Теперь давай уходить отсюда. Да, господин. Подумать только, это единственный способ избежать проклятой судьбы. Или проклятой. Все. При этом я могу туда пойти. Так. Ладно. Нужно ли мне с ним говорить? Куда мы пойдем, когда выберемся из замка? Полагаю, первым делом надо пересечь границу земель Асина. Или, может, лучше где-то спрятаться? Как думаешь? Как сами захотите. Как захочу? Узнаю волка. Да. Ничего, я просто вспомнил. Идем же дальше. Да. И эту часть я тоже более-менее знаю, потому что сейчас будет бой, на котором не обязательно... Тут нужно чем быстрее, тем раньше умереть, так сказать. Попытаюсь подраться, вряд ли что-то выйдет. Все-таки тут будет очень прокачанный чел. Но божественный наследник. В последний раз мы виделись на похоронах. Господин Генитиро. Я...
すまぬ。 Спасибо. お任せを。 Предоставьте это мне. Значит, благородный шиноби решил заступить на путь. Ну да, путь шиноби. Так, у него есть огромный лук. И огромный меч. Так, Генетиру Асина. Перед тобой Генетира Асина. Воу-воу-воу-воу. Опа, это была смертельная атака. Про это я тоже знаю. Ее нельзя никак заблокировать и отпарировать. Так, быстро он меня. Оу. Вот и все. Да, тут нужно привыкать. И руке капут. Ничего, сделают протез. Еще лучше. Да, ну, нужно привыкать к боевке. Это все, что может шиноби? Божественный наследник пойдет со мной. И уже какой-то чел в перьях. Сейчас будем разбираться, кем он стал. Ну, в плане... Он же не просто сейчас будет человеком. Он же как-то будет воскрешаться постоянно. Да и этот протез, как он работает. Что это? Это магия. Он типа нежить. Итак, ты пришел в себя. Похоже, смерть тебе не грозит. Пока что. Ок. Протез шиноби. Так, и приз получен. Протез шиноби. Протез. Так, изготовленный резчиком. Копия человеческой руки, снабженная разными механизмами. Судя по всему, она сразу сделана в расчете на модификацию и добавление разных инструментов. Протез испещрен штамм следами ударов. Ладно, и покрыт многочисленными пятнами крови и масла, но механизм нисколько не пострадал. Протез. Окей, теперь я могу делать... Ничего не могу делать. Ладно, просто протез. Так, а ты что за чел такой? Как тебя зовут? Волчара. Твои глаза, глаза волка, который не выполнил свой долг. Ну или так мне кажется. Это тебя не касается. Слово истинного шиноби. Я должен вырезать Будду. А ты делай то, что намерен. Опа. Спросить, как вы сюда попали. Спросить о вашей новой левой руке. Ладно, как попали, это понятно. Просто взял да притащил. А вот рука интереснее. Что и как она работает вообще, и почему она двигается. Моя левая рука. Что-то с ней сделал. Я называю это протезом шиноби.
подходящий клык для однолапого волка. Хотя статуи с ним вырезать неудобно. Забирай. Протез шиноби? Это не просто замена твоей пропавшей руке. Если найдешь инструменты шиноби, приходи ко мне. Инструменты шиноби? Понятно. Для этого устройства. Быстро соображаешь. Принесешь инструменты шиноби, я приспособлю их к протезу. Тогда-то уж ты оценишь его по достоинству. Зря я так разболтался. Лучше иди. Так, ладно, можно спросить сразу. Опа, кунай какой-то прикреплен там. Короче, местный Сидорович как будто бы. Я тебя спас и благородство играть не буду. Так, выполнишь для меня пару заданий. И мы в расчете. Так, спросить, как вы... Ну, давайте. Почему я здесь? Я просто перетащил тебя сюда. Да, кто бы сомневался. Все ж не хотелось, чтобы тебя собаки съели. Сколько я спал? Я нашел тебя уже довольно давно. Сока. Сока он хочет. Твой господин еще жив. Опа. Его держат в плену в замке Осина. Скоро они воспользуются его кровью. Похоже, ты по себе убедился в том, насколько она ценна. Нет. Кровь божественного наследника? Что значит, они воспользуются его кровью? Я мало что про него знаю, разве что в нем живет наследие дракона. Так называют особую кровь. Эта кровь течет в жилах твоего господина. Значит, божественный наследник? За ним кто-то охотится. Возможно, то, что с тобой происходит, с этим как-то связано. О, это интересно. Так, и зачем его еще раз спрашивать о том же? Ну ладно. Хоть ты и странный человек, однако же... Бывали в этом храме и другие необычные гости. Один такой обосновался на проселке справа от ворот в храмовый двор. Два странника в странных обстоятельствах. Да, пожалуй, вы поладите. Окей. Так, а это что? Пробудить видение? Длительность 9 секунд. Что? Оценки 44. Посмотреть видение? Что? Вау. То есть это видение других игроков? Ну, типа лут показал. О, прикольно. А здесь что? 30 секунд. Нифига себе. Оценок 6. Не, спасибо, не надо. Окей, всякие эти кунаи. Это оставленные другими игроками. Прикольно. Ты видишь того Будду с добрым лицом? Это не мои. Его вырезал настоящий скульптор. Возможно, он поможет тому, кто противится своей натуре. Тому, что гложет изнутри. Противиться своей натуре? Гневу, печали. Или, может, памяти о давно ушедших днях. Таким чувством. И что? Понятно. А я могу здесь махать мечом? Нет, не могу. Окей, всякие печати. И куча всяких еще кунаев. Кунаев. Просто дофигища. Слишком они заметные, однако. Может быть, есть смысл их убрать. Так, тут я бегать тут в этой зоне не могу. Куча бамбука. Так, и тут что-то лежит. Легкий кошелек. Кошелек с небольшим количеством сен. Открыв его, вы заберете лежащие там монеты. Этот кошелек приятно оттягивает руку. Деньги из этого кошелька не теряются после смерти. Окей. И где он теперь? В инвентаре? Легкий кошелек, да. 1 из 99. Хранилище. Здесь есть хранилище. Окей, ладно.
Да, окей. Что, в Bloodborne тоже везде есть хранилище. В кострах там. Так, короче, это местные консервы. Чтобы... Консервированные души в дарках, а здесь консервированные мешочки золотом. Окей. Просто мешочки. Видение. Шиноби способны в назидании оставлять после себя тени былых своих свершений, называемых видениями. Для некоторых это способ указать на путь вперед, для других возможность помериться силой. Открыть меню видений. Ага, окей. Внимание, чтобы оставить видение, нужно интернет. Окей. А, вот здесь. Так, шиноби способны оставлять после себя тени былых. Так, то же самое я уже прочитал. Просмотренные. Окей, даже дата есть, когда я смотрел и во сколько. Окей. Записать видение, написать сообщение. То есть можно писать сообщение. Просто длительность 21 секунда. А я могу при этом написать сообщение. Видения могут сопровождаться сообщениями. Одна строка, две строки. Шаблоны, слова. А что тут по шаблонам? Все как в дарках, походу. Возможно. Та-та-та. Значит, это в таком случае говоришь. А слова? Люди, звери, объекты, техники. Сокровища, тайны, места, действия, ориентиры. Так, а враги? Враг, противник. Сура, демон, бессмертный. Изъеденный червями. Нифига себе. Призраки, духи, чудовища, дичь. Что тут ждет меня впереди? Почему ты достал катану? Медитировать типа тоже на квадрат. Так, ну и это понятно. Медитация у идола. Так, меню идола резчика. В землях Асина вам встретится идол резчика. Это контрольные точки. Отдых у идола полностью пополняет запас жизни и восстанавливает 1 единицу воскрешения. Кроме того, в ваш текущий инвентарь будут добавлены из хранилища предметы для быстрого доступа и эмблемы духа, но при этом воскрешаются убитые ранее враги за некоторым исключением. Такс, окей. Бусина отчеток. Воспоминания. Жизнь 10, сила атаки. О, непонятно. Невидимая помощь какая-то 30%. Окей. Так, а я не отдохнул? То есть вот написано... Я еще должен отдохнуть прям? Оу. Вот так, значит. Так. Это лут. Окей. Понятно. Дрожже. Так, он сказал справа, отворот, или вот прям здесь? Так, я тут могу не только бегать, но и рубить. Так, тут можно... Опа! Понятно, чел какой-то. Осмотреть ящик для подношений. Ящик для подношений. Предметы, которые оказываются недоступны в других местах, появляются в ящике для подношений. Это как это? Которые оказываются недоступны. Если ящик подсвечен, значит в нем появился предмет. Предметы из ящика можно забрать за пожертвование. Типа, если я что-то там открыл, или что-то выпало, но я не успел подобрать и умер. Наверное, оно тут появляется. Так, а ты что скажешь? Кто ты? Впервые тебя вижу. Тоже какая-то нежить. Как зовут? И он, кстати, ростом побольше. Ладно. Что ж, не скажешь? Судя по виду, ты опытный шиноби. Да не особо. Или, быть может... Прошу. Уважь мою скромную просьбу. Сразись со мной. Серьезно? Вот так вот прям. Так, окей. Ударили, отошли. И все? Так, у него одна жизнь офф. Прикольно. Я по-прежнему жив, как я и думал. А как мне прятать оружие?
Ладно. Такое мастерство. Да никакого мастерства нету. Поистине впечатляет редко. Мало кому удавалось убить меня так безупречно. Серьезно? Кто ты такой? Одни говорят бессмертный, другие изъедены червями. Ага, понятно. Я не могу умереть. Вот и живу. Окей, нежить местная. А что насчет тебя? Что привело тебя в эти развалины? Меня там резчик привел в эти развалины. Кажется, у тебя много дел. Это да. Ну-ка скажи, а не хочешь попрактиковаться на мне удары? О, нет. Это может пригодиться тебе в твоем задании. Окей, кукла для тренировок. Неумирающий противник может оказаться полезным. Считай, я доброволец. Ну, нет, не сейчас. Вот как. Что ж, заставлять не буду. Я думал, это поможет нам скоротать время. Если передумаешь, дай мне знать. Окей. Так, есть ли здесь что-нибудь наверху? Да, ничего. Выглядит весьма красиво. Это зачем? Так, окей. Два пути. Вау. И мне, походу, направо. Точнее, сюда. Так, ну вот и крюк. С помощью встроенного крюка можно забираться в недоступные ранее места. Также крюк позволяет подниматься на возвышенности. Над местами, за которые можно зацепиться, появляется круглый значок. Если этот значок стал зеленым, значит место находится в досягаемости крюка. И метнуть крюк на L2. Окей. Так, тут кто-то типа прыгал или падал. Тут мост, по которому спуститься нельзя, да? Как в каком-нибудь DS3. То есть можно даже не прыгать. Можно просто взять и сделать так. Вау. Класс. Окей. Зацепиться квадрат. Вау, красиво. Так, окей, я просто вышел дальше в игру. Окраины Осина. Так, и тут куча наверняка врагов. Так, а вон там я вижу место, где можно сохраниться. Угу. Окраина Осина. То есть я в теории выйду в те же места, где и умер, где и был. Так, а это не та ли это башня? Вряд ли. А вон врата. У меня есть двойной... У меня нету двойного прыжка. Так, ладно. Так, а тут спуститься можно? Нет. Там какое-то место есть. Типа туда можно попасть каким-то образом. Скорее всего, нет. Так, ну... Интересно. Прям выбираешь, куда смотришь, туда и... Да, нужно будет осваиваться с этим. Определенно. Воу-воу-воу. Да, там как будто есть дорога куда-то в ту сторону. Смог бы я отсюда прыгнуть, соответственно, где-то вот сюда, а потом попасть туда? Не знаю. А с дерева можно упасть? Нет. Ага, то есть можно смело прям бежать. Удобно. Ладно. Хорошо. Так, ну и сохраняемся. Типа. И найден идол резчика. Перемещение к идолу резчика. Теперь вы можете мгновенно перемещаться между уже активированными идолами. Ага. Выберите из списка идолов, у которого вы отдыхали. Окей. Так, и типа переместиться. Ага, и красивая картинка. Куда типа перемещаешься? Окей, понятно. Разберемся. Так, ну что ж. На этом, пожалуй, первая часть прохождения Sekiro. Будем заканчивать, так сказать. Пока что. Вроде бы все норм. И вроде бы как даже
мне нравится. Да, так что я могу сказать? Всем спасибо за просмотр. С вами был Дон Стрэнджер. И это была первая часть прохождения Sekiro Shadow Die Twice. Увидимся в следующей части, в следующей серии. До скорых встреч и пока-пока.